Dobro večer, dragi gosti iz Rusije. Dobro večer, dragi sugrađani, učenici, saradnici i prijatelji škole. Evo, po četvrti put su nam ovdje gosti iz Rusije. Ova nedjelja je proletela, puno aktivnosti je bilo od ranih jutarnjih sati pa sve do uveče, puno nastavnih aktivnosti, ali evo, naši učenici su stigli, naravno, uz pomoć svojih profesora da pripremi jedan umetnički program, pa ćemo vas i na taj način večeras pozdraviti. Može. Добрый вечер и добро пожаловать, дорогие наши друзья из России и дорогие жители нашего города, дорогие коллеги, родители. Я хочу в третий раз поприветствовать нашу делегацию из России. Уже пролетела, почти пролетела эта неделя вашего пребывания в нашем городе. И вот вашу честь мы хотим вас еще раз приветствовать нашим гала-концертом. Мало је школа у Србији које имају сарадњу са школами из других земаља. Гимназија увек била авангарда, увек напред, па смо отишли корак далје и мимо сарадњу са две школе. Једна са истока, једна са запада. Разменјујемо искуства, дружимо се, учимо једни од других и сигурни смо да ће сарадња и са руском школом трајати јако дуго као и са француском. В нашей стране мало таких школ, какая наша, хотя мы, наша школа и находится в маленьком городе, но мало таких школ, которые сотрудничают с разными школами мира. Мы сотрудничаем со школой из Франции, это уже знаете, и со школой из Санкт-Петербурга, и хотим, чтобы это сотрудничество, этот проект «Душа славянская», которому уже течет четвертый год, чтобы он продолжался, как и проект сотрудничества со французской школой. Захваљујемо свима на помоћи и подршци коју имамо. Сада позивам колегиницу Јелену Подрубнају, професорку из Русије, да нам се обрати. Здравствуйте, дорогие друзья! Добрый вечер, дорогие приятели! Я хотела бы обратиться к вам именно так, потому что я ощущаю себя человеком любимым и востребованным здесь. Я встретила столько доброжелательности, столько любви, за которую вам низкий поклон. Да вам се обратим управо овако са, драги пријатели, зато што се осећам овде пожелном и добродошлом особом и за то ваше гостопримство и срдечност миски поклон. Мы являемся представителями большой страны и большого города. В нашем городе живет 6 миллионов человек. Mi smo predstavnici jedne velike zemlje, jednog velikog grada u kome živi 6 miliona ljudi. I hoća v Pirovici živjet 60 tisić čovjek, no mne očin prijatno što Pirot imeje takvu drevnju istoriju i Srbije imeje takvu drevnju istoriju. Gimnaziji Pirotskoj okolo 130 let, našoj škole toliko 15. И так здорово, что такие глубокие корни и такой уровень мы увидели здесь. Иако је Пирот мали град, ми смо схватили да је то град са великом традицијом и школе, са дугом традицијом, школе је много година, за разлику од руске школе које је тек 15 година. И схватила је да постоје дубоки корени и да је традиција се види на сваком кораку. Действительно, неделя нашего пребывания завтра заканчивается. Но мы получили столько впечатлений, и мы их повезем на родину. Большое вам спасибо. Заиста наш боровок все ближе к краю, и мы веч за один день отлазим в свой град, в Санкт-Петербург. Али толико смо пуни яких утисака, за кое вам велико хвала. Хвала. U programu koju su pripremili naši učenici, naravno uz pomoć profesora i
да чекамо само да, да што пре дође време за нови сусрети, ново дружење.